Ненавижу самолеты в небе. Вдруг ты там, вдруг упадешь. Ненавижу, когда скрипят двери. Постоянно кажется, что это ты. Летом осень дождями плевалась, заносила ветрами людей по домам. Так качественно притворно улыбалась всем детям на качелях и не нам. Крыла листьями пустые переулки, крыла матом так робко и культурно, температурила все легенькие куртки, долго била по щекам, скручивая дуркой. Мое любимое двустороннее воспаление. Ну как ты там? Вам там включили отопление? Тепло одето ли и окна ли заклеены? Прости мне то пустое неумение любить тебя до цифры 8, что в падении.